Добрый день! Сегодня у нас запуск мотоцикла Suzuki Katana GSX 600. У него что-то стучит в двигателе. Что мы еще пока не знаем. Снимаю видео это специально для сайта OLX, чтобы покупатели, которые его захотят купить, могли приблизительно представлять, с чем им придется столкнуться. Поворачиваем. Вот тут на нем стоит такая цифровая панель. Она вот так вот реагирует на поворот ключа. Вот. Запускаем двигатель. Вот он завелся. Работает. Тут больше как-то с правой стороны. Ну, по всей видимости, стук идет из головки. Возможно, пора регулировать клапана или же смотреть по стеле распредвалов. Так определить на слух очень сложно. Но стук такой, более такой щелчковый, более высокий. На коленвал это не похоже. Вот. Поэтому, ребята, кому есть интерес, желание заниматься этим мотоциклом, пожалуйста, вот он весь. Приезжайте, смотрите, весь как на ладони. Внешне он в хорошем состоянии, он покрашен, он прилично выглядит. На нем хорошая резина, спереди, сзади, хорошие амортизаторы, подвески. В общем, все в порядке, в полном. Работают электроприборы, работает свет ближний и дальний. Вот, работает звуковой сигнал. Затем сзади там работает стоп-сигнал, указатели поворотов, на нем работает полностью вся электрика. Здесь вся индикация, которая есть на этой приборной панели, все показывает. То есть показывают нейтральную, датчик бензина, engine stop, в общем, перегрузку двигателя, все полностью он показывает. Вот. У кого есть, может, битый какой-то мотоцикл, не знаю, с хорошим двигателем, вот, пожалуйста, берите, вам будет отличный донор. Цена всего-навсего $850, как бы для мотоцикла этого уровня, это немного, даже если его продавать по запчастям. Поэтому приезжайте, смотрите. Всем спасибо, пока. Так мотоцикл выглядит в собранном виде. Красавчик.
Вот. Единственная проблема — это стук двигателя.